в сердцах у нас умрет. Но многое останется нетленным. Я не забуду 45-й год, голодный, радостный, послевоенный. В тот год от всей души удивлены тому, что уцелели почему-то. Мы возвращались к жизни от войны, благословляя каждую минуту. Как дорог был нам каждый трудный день, как на гражданке все нам было мило. Пусть жили мы в плену очередей, пусть замерзали в комнатах чернила. И нынче, если давит плечи быт, я и на быт взираю, как на чудо. Год 45-й мной не позабыт, я возвращение к жизни не забуду.